Намасте, дорогие друзья! С вами Елена Джайн. Сегодня мы поговорим с вами о том, как можно избавиться от кашля и простуды с помощью аюрведы. Наконец-то закончилось лето, и к нам пришла свежая осень. А с ней и дожди, листопад. Во время межсезонья наш организм может испытывать стресс. Мы чувствуем, что пришли перемены. Если вы ухаживали за собой прошедшее лето, то это хорошо, и ваше тело сильное. Но у многих наблюдается ослабление иммунитета в межсезонье, а также всплеск хронических заболеваний. Давайте сегодня поговорим о том, как избавиться от кашля и простуды, повысив свой иммунитет с помощью простых аюрведических практик. Ну а если вы хотите больше узнать об аюрведических практиках, и если вы хотите начать практиковать аюрведу серьезнее в своей жизни, то я приглашаю вас на базовый курс аюрведы, где мы углубляемся в эти практики. Присоединяйтесь к нам. Мы начинаем второй модуль уже 12 октября. Поэтому жду вас. Присоединяйтесь к нам до 11 октября. Быстрое избавление от кашля и простуды с помощью аюрведы предполагает обращение к мудрости нашей природной способности восстанавливаться. Тело жаждет покоя, как и ум. Применяя эти вечные природные средства и корректируя свой образ жизни, вы окажете определенную поддержку процессу исцеления вашего тела и быстро избавитесь от ранних симптомов. Вот некоторые из самых лучших аюрведических советов, которые помогут вам выздороветь без особых усилий. Возможно, вы знаете некоторые из них, но, будучи аюрведическим терапевтом с большим опытом, я уверена в том, что повторение этих ключевых рекомендаций, напоминание о том, что мы должны использовать определенные лечебные травы, специи, режим дня и, конечно, особое питание – это то, что никогда не будет лишним. Ведь во время болезней наше сознание, наш ум замутняется, он становится более томасичным. Поэтому я рекомендую вам взять ручку и сделать несколько заметок для того, чтобы у вас был план действий, который значительно сократит ваше время на исцеление и повысит уровень вашей энергии в осеннее деликатное время. Итак, рекомендация первая. Поддерживайте достаточное увлажнение тела. Пейте в течение дня теплую воду маленькими глотками. Если у вас есть термос, это отлично. Вы можете добавить туда мед, который согревает, и, конечно, имбирь, лучше свежий, для того, чтобы увлажнить горло и дыхательные пути, и также это поможет выведению слизи. Вторая рекомендация. Отдыхайте достаточно. Получайте достаточное количество сна для того, чтобы ваш организм мог сосредоточиться на исцелении. Избегайте напряженной деятельности и обеспечьте себе достаточный сон. Желательно более чем достаточно. Попробуйте ложиться около 9 часов вечера. Третья рекомендация. Конечно, нам следует сделать корректировку в питании. Следует употреблять теплую и питательную пищу, но в то же время легкую, которая легко усваивается. Полезны будут супы, особенно из тыквы, и различные тушеные блюда с такими специями, как имбирь, чеснок, лук, черный перец, пиполя, гвоздика.
Можно даже слегка добавлять кайенский перец или паприку. Следует избегать холодных и молочных продуктов, так как они будут способствовать выработке слизи. Следует включить в ваш рацион продукты с естественными свойствами, которые будут повышать иммунитет. Что это за продукты? Это, конечно, куркума, имбирь, о котором я говорила. Также можно добавить эхиноцею, тулоси, это священный базилик. Тыква также способствует быстрому восстановлению организма после болезни. Конечно, немного чеснока, если вы уже заболели. Следующая рекомендация, 4. Конечно, нам следует воспользоваться лечебными травами и их силой. Опять следует упомянуть турмерик. Это наша звезда сегодня. Как принимать турмерик? Вы можете, конечно, добавлять его в пищу, но также можно, если вы забыли или ваше блюдо не подходит к турмерику и к этой специи, вы можете выпить дополнительно его 1-2 раза в день. Будет достаточно. Вам следует размешать чайную ложку куркумы в теплом растительном молоке и выпить перед сном для того, чтобы успокоить горло. Также вы можете выпить чайную ложку куркумы с небольшим добавлением черного перца для того, чтобы куркумин лучше усвоился. Вы можете выпить утром, заварив его просто горячей водой. Или также в обед. Имбирь, конечно, будет очень полезен. Вы можете сделать себе в термос имбирный чай, добавить туда мед. И чем будет полезен имбирь? Он, конечно, поможет вам справиться с мокрым кашлем и заложенностью дыхательных путей. Сухой имбирь немного подсушивает, поэтому надо быть осторожными, если у вас сухой кашель или в данный момент вы испытываете обострение изжоги или приступы изжоги. Также будет, конечно, очень полезен мед. Вы можете смешать мед с щепоткой черного перца или с корицей для облегчения боли в горле и облегчения кашля. Следующая трава, которая подойдет, это тулси или священный базилик. Если хотите, вы можете использовать обычный базилик и добавлять его в большом количестве в вашу пищу. Ну а употребление чая из тулоси в течение всего дня будет значительно облегчать симптомы простуды. Следующая, 5-я рекомендация – это промывание носа. Если вы следуете аюрведе уже какое-то время, то наверняка знакомы с этой процедурой. Промывать нос следует теплой, слегка подсоленной водой. Соль лучше добавлять или морскую, или гималайскую. Вы можете использовать специальный или обычный маленький чайник. Или вы также можете использовать солевой назальный спрей для устранения заложенности носа. Все это поможет удалить слизь и облегчить симптомы синусита. Когда делать промывание? Первая процедура, конечно, утром. Следите за тем, чтобы вам через 5 минут не надо было выбегать из дома. И также вы можете делать это в течение дня по необходимости. Самое главное, чтобы носовые проходы были свободными и ваши легкие хорошо вентилировались. Следующая, 6-я рекомендация – это полоскание горла теплым кунжутным маслом. Это поможет успокоить больное горло и уничтожить бактерии.
7-я рекомендация – это паровые ингаляции. Вдыхание пара от горячей воды, настоянной на эвкалиптовом масле или с несколькими каплями эфирного эвкалиптового масла или несколько капель камфоры будет значительно облегчать заложенность горла. 8-я рекомендация – это йога и пранаяма. Практика определенных поз йоги, которые предполагают раскрытие грудной клетки и глубокое осознанное дыхание, будет помогать улучшать работу легких и облегчать застойные явления. Такие техники пранаямы, как анулома-вилома, это попеременное дыхание ноздрями, также могут быть чрезвычайно полезными и поддержат поток праны. 9-я рекомендация – использование аюрведических трав. Конечно, следует проконсультироваться с аюрведическим терапевтом по поводу конкретных травяных добавок и лекарств в зависимости от вашего состояния. Но, в общем, можно сказать, что использование рассаян или омолаживающих средств, таких как ашваганда, амалаки, чаванпраша, могут быть очень полезными для повышения оджаса. А оджас по аюрведе способствует укреплению нашего иммунитета. Следующая, 10-я рекомендация. Очень простая. Теплая одежда. Следует одеваться теплее и избегать переохлаждения, потому что холод может усугубить ваши симптомы. Держите ноги и голову в тепле и не подвергайте их длительному воздействию холода и влаги. 11-я рекомендация. Полоскание горла соленой теплой водой может значительно уменьшить раздражение горла и очистить его от бактерий до того, как они начнут размножаться. Не забудьте добавить в воду немного порошка куркумы для того, чтобы усилить антимикробные и антивирусные свойства. Конечно, помимо куркумы вы также можете добавить несколько капель эфирных масел или, например, эвкалипта или камфоры. И последняя, 12-я рекомендация. Вам следует скорректировать свой образ жизни и всю диету в целом. Следует избегать холодных, влажных помещений, плавание, если вдруг вам взбредет в голову сделать это в бассейне. Лучше посетите сухую сауну. И следует воздерживаться от чрезмерного употребления холодных напитков, мороженого и также необработанных сырых продуктов. Помните, что аюрведические средства действуют в едином ключе с естественным процессом исцеления вашего организма, не просто подавляя симптомы, а помогая повысить иммунитет и укрепить врожденную способность организма возвращаться к целостности, легкости и к вашей врожденной конституции, к вашей пракрити. Как видите, друзья, аюрведическая практика не такая уж сложная вещь. Конечно, аюрведа основывается на систематизированных знаниях, и поэтому я предлагаю вам присоединиться. И если вам интересны натуральные методы исцеления, если вам интересно траволечение, и если вы хотите узнать больше, то я приглашаю вас присоединиться к моему базовому курсу аюрведы, где мы вместе углубляемся в эти практики. Поверьте, нам есть куда углубляться. Аюрведа – это полноценная система медицины, которая может быть достаточно сложной. Итак, регистрация на базовый курс аюрведы открыта до 11 октября, до вечера, и это ваш шанс начать менять свою жизнь и ваше здоровье к лучшему.
Я желаю вам скорейшего выздоровления с благословениями Аюрведы. Доверьтесь природе, доверьтесь Аюрведе. С вами была аюрведический терапевт, интегральный ведический консультант, основатель Джайн Академии Елена Джайн. Хари Ом Тат Сат.